Здравствуйте, мои дорогие зрители! Приветствую вас на своем канале. Как видите, у нас наступила зима, и мы с Александрой пошли покататься на горочке. Так мило за ней наблюдать, вспоминать свое детство, как ты катался с больших горок. Но, к сожалению, там, где мы сейчас живем, это была самая лучшая горка. Ну и Александра очень счастлива. Как видите, катается по-разному с горочки. Александра скатывается последний раз, мороз крепчает, и мы быстренько возвращаемся домой. Но дома Андрей решил таки поклеить обои на вот эту стенку, которую вы сейчас видите, и снимает с нее доски и готовит стену к покраске. Ну, Александра, естественно, исследует лестницу, в общем, лазит по ней туда-сюда. В общем, надеемся, что не свалится. Ну, а это я вам показываю дверь, которую мы закрыли наш срам из синего одеяла, кто помнит по прошлым роликам. А здесь вы видите, что я вырезаю кирпичики. Кирпичики для моего будущего камина. Я вынашивала эту идею еще с прошлого года. Очень мне хотелось сделать камин. Поэтому этой идеи в этом году быть. Преимущество того, что ты живешь в своем доме, это вот сейчас вообще просто оценила, просто вот очень оценила Арсений. Вот он. Арсений спит в коляске, он дома вообще не хочет спать, поэтому я его выношу на улицу и вот одеваюсь и стою возле него. Далеко я сейчас никуда не ухожу гулять, потому что у нас здесь очень темно, фонарей нету, все в это время начинают возвращаться домой, и мне очень неудобно постоянно сходить, особенно сейчас, когда сейчас слякоть, грязь, нужно сойти с дороги, пропустить машину, то есть, ну, мне вообще не нравится такая прогулка. Вот, я оставляю, выношу его, одеваю на улицу, оставляю его на пороге, и что мне очень нравится, я домой захожу тихонечко, могу себе приготовить кофе, чай, выйти на улицу, я походила там возле него по своему участку, он спит на улице, то есть это вообще просто вот просто реально потрясающе. То есть в городе там ты не выйдешь к подъезду, чтобы потом оставить коляску, потом назад зайти, там что-то взять. То есть здесь вообще я там вышла, приоткрыла окно, слушаю, плачет он или здорово, ты вынес ребенка, вот он стоит. Просто можно было бы его с другой стороны, конечно, дома поставить и вообще зайти домой. Но так как сейчас все в снегу, зима, холодно, мне очень удобно коляску туда перевозить, потом выставлять. То есть, ну, вот так я вот стою вот в таких вот бочках. Вот у меня такие бочки. Такой вот домашней одежде. И дышу свежим воздухом, пью кофе, чай. Все. Арсений не плачет, но мы нагулялись. Ну а здесь уже мной расчерченные кирпичики.
Андрей любезно согласился повырезать. В общем, у нас такой семейный получился камин. Кирпичиков у нас получилась уже целая коробочка. Вот еще немножечко. Ну а здесь подготовленная коробка. Ну как подготовленная, просто она идеально подошла для камина. Мы в ней вырезали отверстие, в которое мы вставим светильник, который напоминает горение камина. Вы это все увидите, но уже, к сожалению, наверное, в следующем ролике. Вот. И, в общем, Андрей приклеивает кирпичи на эту коробку. Только кирпичи нужно обязательно приклеивать на очень такой сильный клей. Мы пробовали клеить на клей ПВА, у нас ничего не получилось, концы постоянно отклеивались. И вообще я предложила клеить на жидкие гвозди, которые у нас остались после того, как мы приклеивали в ванной комнате потолки. Ну, а здесь Андрея я попросила наконец-то сделать светильники в нашей кухне-гостиной. Они находятся на высоте 4 метров. А у нас нету лесов, поэтому была предложена идея ставить на холодильник. Вот. С холодильника Андрей прекрасно достал на кухне, но на части гостиной ему пришлось очень, так сказать, повозиться, потому что ему не хватало буквально 10 сантиметров. Но у него все получилось. Я притащила такую специальную подставочку деревянную, он на нее забрался, и, как видите, вот все получилось. Он даже еще и покрасил немного потолок. Ну а вот видите камин, который мы уже обклеили кирпичами. Вот он у нас стоит, красуется пока, только в таком виде. И вечером я приступила к его покраске. Я развела краску, которую мы красили стену, для того, чтобы закрасить межшовное пространство. Прошу прощения за съемку, это снимал меня мой сын. В общем, ждите в следующем видео продолжение нашего камина. Дорогие друзья, всем удачи, до свидания.